Почему дует ветер? Ветер нельзя увидеть, но его можно почувствовать, как будто кто-то невидимый проходит рядом. Иногда он легкий и теплый, а иногда становится сильнее и шумит в деревьях. Но ветер — это не кто-то и не что-то волшебное. Это просто воздух, который движется. Солнце нагревает землю, не везде одинаково. Где-то становится теплее, а где-то холоднее. Теплый воздух становится легким и поднимается вверх, а на его место приходит более прохладный воздух. Он как будто спешит занять освободившееся место. И когда воздух начинает двигаться, мы чувствуем ветер. Представь, что это похоже на игру. Один уходит вверх, другой приходит на его место. И так воздух все время тихонько двигается вокруг нас. Иногда ветер помогает облакам плыть по небу, качает деревья и приносит свежий воздух. Он невидимый, но всегда рядом. До новых встреч и до новых историй!